На, положи. А я не смогу подняться. Как мне подняться? Блядь! Что в сумке, блядь? Руки положи! Блядь! Нет, зачем? Руки за голову. За голову его. Там додейся? Не, я поскидал. Все, не работает? Ну я не знаю, вниз бросил. Есть видео, работает еще? А, как? Может, с розетки было не надо. Можно было? Рома, надо компьютер делать. А? Я не знаю, можно было сам. Лежать! Ну, сука, ёбаный пидорас. Почему я не Что, ты пол тянете? Решил,